Добрый вечер. В эфире «Региональные вести». В студии Лариса Шамаева. Главные события среды. В честь священного месяца Рамадан помощь нуждающимся наращивает объемы. Все это – подарок от братского чеченского народа жителям Газы. Выражаем огромную благодарность Чеченской Республике за эту беспрерывную и обильную помощь нашему многострадальному народу. Региональный общественный фонд имени Ахмата Хаджи Кадырова продолжает гуманитарную миссию в секторе Газа. Два знаковых объекта. По материалам у нас все хватает, по технике тоже хватает, в срок успеваем. В столице продолжается реконструкция улицы Назарбаева и строительство многоуровневой развязки. Меткость ради безопасности. При выстрелах важно хорошо прицелиться и держать оружие ровно. Любое отклонение уменьшает шанс для хорошего попадания в цель. Сотрудники правопорядка поборолись за звание лучших стрелков на чемпионате Чеченского регионального отделения общества «Динамо». Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова продолжает серию масштабных продовольственных акций в секторе Газа. Очередная программа поддержки проводится в священный месяц Рамадан, когда садака имеет особую значимость. Помощь нуждающимся считается одним из наиболее благих деяний. Фонд обеспечивает жителей продуктами питания и средствами первой необходимости. Стоит отметить, что подобные акции проводятся на регулярной основе. Дорогие братья, поздравляю вас с этим священным месяцем Рамадан. Желаю вам всего самого наилучшего. Все это – подарок от братского чеченского народа жителям Газы. Выражаем огромную благодарность Чеченской Республике за эту беспрерывную и обильную помощь нашему многострадальному народу. Месяц поста – это не только воздержание от пищи и питья, но и время сплоченности, взаимной поддержки и милосердия между людьми. Сегодня команда любителей Газы организует коллективный ифтар для постящихся. Угощение в этот день предоставлено чеченским народам, палестинскому народу. Мы просим Всевышнего принять их благой поступок и обратить его весомую заслугу на весах их добрых дел в день суда. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова передал кресло-подъемник 59-летней жительнице села Беркат-Юрт, проходящей лечение от онкологического заболевания. Из-за ограниченной подвижности Халимат Абубакарова пользуется инвалидной коляской и нуждается в помощи при перемещении. Оборудование предназначено для безопасного подъема и пересаживания, что облегчает уход и снижает физическую нагрузку на близких. Пациентка является инвалидом и передвигается на коляске, поэтому данное устройство существенно облегчит и повседневную жизнь, и уход. Подъемник позволит безопасно пересаживаться с коляски на кровать или другое необходимое место без лишней физической нагрузки и риска травм. Она является пациенткой Грозинского ЦРБ. Мы регулярно приходим домой к пациентке на плановый осмотр. Ее состояние находится под наблюдением. Представители службы безопасности банков региона провели беседу со студентами ГГНТО на тему мошенничества. Организаторы подробно объяснили подрастающему поколению, какие виды мошенничества существуют на данный момент и по каким схемам действуют злоумышленники. Один из способов и самый опасный для молодежи является передача или продажа личных банковских карт. Подростки думают о быстрых деньгах, не задумываясь о рисках. Таким образом, они, не имея понятия, куда поступают деньги, которые отправляют через их лицевой счет, автоматически попадают в неблагоприятную ситуацию. Уполномоченные финансовых учреждений настоятельно посоветовали не передавать свои данные незнакомцам, так как последствия будут возложены на собственника. В последнее время банки стали часто сталкиваться с такими явлениями, как допинг. Дропинг – это оформление банковских карт с последующей передачей их третьим лицам и использование их для проведения операций зачастую разовых по легализации отмывания денежных средств, приобретенных другим лицам преступным путем. Кто такой дроп или денежный мул Олхана? Это тот человек, который соглашается, чтобы его банковская карта стала транзитной для украденных мошенниками денег. Дроп в переводе незаконно полученных денежных средств между разными счетами. Такая цепочка переводов нужна для того, чтобы
запутать следы преступника, а также вывести от наличия денежных средств. Дурак не всегда осознает, что вовлечен в преступную схему. Мошенники часто маскируют свои действия под легальный бизнес. Запомните, это не заработок, не подработка, это преступная деятельность. Мастерство, выдержка и точность – эти качества необходимы не только в боевой обстановке, но и в спортивных площадках. Сотрудники правоохранительных органов собрались на чемпионат регионального отделения «Динамо». За звание лучших боролись представители всех силовых структур республики. Такие соревнования подтверждают высокий уровень подготовки наших стражей правопорядка. За ходом состязаний наблюдал Турпали Тайсумов. Хладнокровие и меткость – это лучшие товарищи человека, находящегося на огневом рубеже. Лично-командный чемпионат Чеченского регионального отделения общества «Динамо» по стрельбе из боевого табельного оружия состоялся среди министерств, ведомств, органов безопасности и правопорядка субъекта. Турнир проводится каждый год с целью выявления самых мастеровитых стрелков. Соревнования проводятся ежегодно в рамках спартакиады Чеченского регионального отделения общества «Динамо». В данном мероприятии ежегодно участвует более 10 команд. В этом году принимают участие команды 11 ведомств нашей республики. Соревнования посвящены памяти сотрудников правоохранительных органов, погибших при исполнении служебного долга. Несмотря на боевое братство, здесь все же идет соперничество. В каждой команде 3 человека, включая одну женщину. Турнир проходит в 2 этапа. Сначала 3 пробных выстрела, затем 10 основных. На последние отводится 10 минут. При выстрелах важно хорошо прицелиться и держать оружие ровно. Любое отклонение уменьшает шанс для хорошего попадания в цель. Участники знают это и потому не торопятся. Задача – поразить мишень как можно ближе к центру, то есть попасть в десятку. Однако это требует владения огнестрельным оружием в совершенстве. Руслан Каримов имеет эти качества не понаслышке. По его словам, данное соревнование – способ отточить мастерство стрельбы. В первую очередь, это элемент соревнования. Спортсмены, участники, действующие сотрудники готовятся предварительно до соревнования, готовятся, оттачивают навыки. Естественно, сам соревновательный элемент вносит некие волнения и сказывается на качестве стрельбы, но это в свою очередь помогает сотрудникам в моментах, когда необходимо применить оружие в реальной обстановке. Несмотря на опыт, за участниками ведется пристальный контроль, чтобы все было согласно правилам чемпионата и техники безопасности. Последнее особенно важный момент. По итогам соревнований будет отобрана сборная субъекта. Она будет представлять наш регион на всероссийских соревнованиях общества «Динамо» среди силовых структур. С такими лихими сотрудниками одержать успех станет лишь вопросом времени. Турпали Тайсумов, Алисхан Кацулов и Руслан Магомадов. Вести, Чеченская Республика. Артиллеристы Росгвардии провели тактические учения по боевой стрельбе в Чеченской Республике. Военная подготовка проходила в учебном центре Буруны Шелковского района. В мероприятии были задействованы расчеты минометных батарей. Основная цель заключалась в совершенствовании навыков личного состава по ведению огня в условиях, приближенных к реальным боевым действиям, а также в повышении слаженности действий подразделений при выполнении огневых задач. Район имени Путина в Грозном сегодня одна огромная строительная площадка, где будущее вырастает буквально на глазах. Здесь продолжается не только возведение современных бульваров и тоннелей, но и реконструкция ключевых магистралей. Основные усилия сосредоточены на улице Назарбаева, и на финишную прямую выходит строительство сложной транспортной развязки, которая свяжет новые микрорайоны с центром. Лейла Муртазова продолжит. В центральной части Грозного продолжается реконструкция улицы Назарбаева и одновременно строится многоуровневая транспортная развязка на пересечении со Старопромысловским шоссе. Это один из загруженных участков города, поэтому изменения здесь особенно важны, над которым трудится целая команда специалистов. На данном этапе мы занимаемся также переносом всех инженерных сетей и закладкой новых тоже дополнительно помощнее. И также мы заливаем фундамент
фундаменты под опоры самих путепроводов. По материалам у нас все хватает, по технике тоже хватает, в срок успеваем. Будущий объект позволит значительно разгрузить движение и повысить пропускную способность одной из ключевых дорожных сетей столицы региона. Особенность проекта в том, что главное движение будет без светофоров. Машины смогут разъезжаться по разным уровням. Значит, пробок станет меньше, а это сэкономит время. Автомобилисты уже сейчас положительно оценивают предстоящие изменения и отмечают, что новая развязка значительно упростит передвижение и сделает дорогу быстрее и комфортнее. هنداش أثمتها أوغا بروبكشتشا خلخل عيران سيران دياسي عوالا طبعا إي دعيولن ديريز خيل إي باغ دعبولنا إي باغ شق باقر شارنا دون دال أتو بويل وزدل وقتن دال دون. Также Рамзан Кадыров часто посещает данную строительную площадку и лично следит за ходом работ возведения сооружения. За последние 5 лет в республике отремонтировано 409 километров дорог. Только в 2025 работы выполнены на 74 улицах общей протяженностью 62 километра. Кроме этого, в Грозном реализуется ряд крупных объектов дорожно-транспортной инфраструктуры. Эти проекты делают город более современным, безопасным и повышают качество жизни столицы. Лейла Муртазова, Ислам Ибрагимов, Магомед Бараханов. Вести, Чеченская Республика. Грозно и его окрестности продолжают преображаться. На этот раз масштабный проект реализуют на Петропавловском шоссе. Там появится новый лесопарк. Концепция общественного пространства уже разработана и утверждена. Здесь обустроят прогулочные маршруты, места для отдыха и спортивные площадки. О планах благоустройства расскажет Медина Мударова. 212 гектаров. Пока поле выглядит вот так, работы много. Благоустройство будет вестись поэтапно. Сначала проведут субботник, далее выполнят подготовительные и строительные работы и обустроят парковочные пространства. Парк расположится недалеко от Петропавловского шоссе. Территорию проверил и мэр города Хасмагомед Кадыров. Обсудил этапы работы и определил приоритетные направления реализации проекта. Он предусматривает создание современной благоустроенной зоны с акцентом на экологичность материалов. Центральным элементом станет арт-объект «Войнахская башня», смотровая площадка, с которой откроются виды на весь лесопарк. Она будет ключевой точкой притяжения для прогулок, отдыха и проведения культурных мероприятий. От башни организуют систему пешеходных дорожек, ведущих к различным зонам отдыха. На территории также планируется разместить детские и спортивные площадки, рекреационные зоны, а также пространство для глэмпинга. Особое внимание уделено созданию комфортной инфраструктуры для семейного и активного отдыха. На входе на территорию будет располагаться такой туристический кластер, который позволяет размещаться там гостям города, туристам и проводить какое-то время, выходя из лесопарка. Внутри парка будет организована система тропинок, которые соединяют основные зоны активные. Это зона спорта, детские зоны. Это площадка центральная с Войнахской башней, которая будет являться также смотровой площадкой. Работы идут в рамках нацпроекта «Инфраструктура для жизни». Этот лесопарк станет вторым крупным проектом подобного формата в городе после парка «Лестница в небеса» и рассчитан на жителей всех возрастов. Медина Мударова, Адлан Хусаинов, Ахмед Хизриев. Вести, Чеченская Республика. С начала февраля из Чеченской Республики Россельхознадзор проконтролировал на экспорт 2250 тонн сельхозпродукции. Половину объема составил сушеный нут – 1100 тонн. Кроме того, зарубеж экспортировали муку, рис, чечевицу, отруби и семена кориандра. Главные покупатели – Казахстан, Афганистан и Ирак. Каждая партия успешно прошла проверку в лабораториях Федерального центра оценки безопасности и качества продукции агропромышленного комплекса. На отправленные товары выдано 105 фитосанитарных сертификатов. На этом у меня все. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева. До новых встреч в эфире.